Дорогие наши гости, уважаемые гости, сегодня мы отмечаем славный, великий наш праздник. Ребята, вчера наша великая держава какой праздник отмечал? День Победы! День Победы! Победы, правильно. Много лет прошло с того дня, как наша армия и как наш народ победил фашистскую Германию. Наши доблестные воины сражались отважно. Многие солдаты погибли в боях за нашу великую Родину. Много праздников мы отмечаем. Все танцуем, играем, поем. И красавицу осень встречаем. И нарядную елочку ждем. Но есть праздник один, самый главный, и его нам приносит весна. День Победы, торжественный, славный, отмечает его вся страна. Был великий День Победы много лет тому назад. День Победы помнят деды, наш каждый из внучат. Помнит славный День Победы вся огромная страна.
Победы. У нас в гостях сегодня Александр Георгиевич и Галина Алексеевна, бабушка и дедушка нашей Олечки. Годы войны, когда началась война, Великая Отечественная, годы войны, они были детьми. Сейчас мы, ребятки, дадим слово Александру Георгиевичу. Хочу сказать большое спасибо за то, что пригласили нас на такой большой праздник. Праздник Великой Победы нашего народа, нашей армии, тяжелой Великой Отечественной войны. Мы знаем, к сожалению, очень многие с войны не вернулись, очень много людей погибло. Для того, чтобы мы с вами, особенно чтобы наши дети, жили счастливо, чтобы никогда не знали тяжелого времени, которое пережили ваши деды и прадеды, чтобы над нами всегда было мирное небо, чтобы вы, чтобы наши дети могли смеяться, радоваться жизни, чтобы у вас всегда все было хорошо. Еще раз поздравляю вас с этим большим праздником, желаю мирного неба, веселого, хорошего детства. Спасибо. Наши бойцы совершали различные подвиги, ребята. И вот один из них, послушайте внимательно, шли жестокие бои у деревни Рубеженко. 18 октября была поставлена задача овладеть высотой. Всю ночь наши солдаты храбрые удерживали высоту, отбивая атаку 300 немцев. К утру из наших солдат остались живых 2 патронов. Честь наших храбрых солдат посвятили песню «На безымянной высоте». Безымянной высоте, у безнакомого поселка, на безымянной.
Чуть-чуть сюда Лизавета, от друга привета, ты
каждый год День Победы объявляется минута молчания. Память о погибших солдатах. Благодарим, солдаты, вас за жизнь, за детство, за весну, за тишину, за мирный